Я голова спилки предприятия Жутнева, Огородников Александр Анатольевич. Три часа позвонила охрана ночью, что у нас здесь такое происходит. Я приехал в 3.15-3.20. Стояло оцепление сетушек, человек 70 в балаклавах. Полностью оцепили, трактора ломали эти помещения. Не подпускали, подойти нельзя было. Я попытался прорваться, меня 30 человек навалилось на меня ногами, избили меня. Поехал, сделал снимок, ним ребра, слава богу, целый. Но ушиб дышать не могу. Вот такое происходило. Полицейских вызывали, когда уже началась драка, полицейские приехали, абсолютно не реагировали, стояли в стороне. Все было похоже на какое-то договорня. Вообще, что происходит в стране, я просто не понимаю. У нас все документы есть. Здесь ухвала суда у нас, что нас нельзя демонтировать. Полное беззаконие. Я просто даже не, не могу объяснить, не могу понять, что происходит. Что-то в стране происходит не то. Так нельзя, нельзя бить людей. Не знаю. Я частный предприниматель Ермаков Николай Александрович, работаю, у меня магазин свой. С 1995 -го года мы здесь работаем, платим налоги, вот, лично за землю, где-то в пределах 40 тысяч ежемесячно. Все суды мы поигрывали, значит, право на размещение дошли до высшего сюда, все за нами. Сегодня ночью, 2 часа ночи, где-то человек 100. Но они начали где-то часа в 2 ночи, человек 100 в балаклавах, остальные еще человек 50 было, вот прятались в подворотне. Вот. Начали просто таранить вот это все, понимаете, разбивать, арки поломали, два, два бульдозера было у них. Вот. Мы пытались как-то противодействовать им, они, значит, избивали людей. На наш вопрос, что вы творите, что у нас документы, все, мы подрошенцы вот это делаем, говорят так и отвечали. Потом вызвали наряды милиции, три приехала, тоже бездействует. Я говорю, ну вы же арестовываете кого-то, давайте же все. Но, конечно, мы итоге приостановил вот эту всю охране. На вашу думку, почему так это все отбывается? Ну, самозахват, понимаете, власть захватывает хорошие места, выгоняет людей на улицу вот под шумок вот это вот, за что мы за них голосовали, выходили на Майдан, субсидировали их, понимаете. То же самое в АТО очень много мы денег отдавали. Я вообще просто. А как кияны реагируют на такие все? Расскажи. Барбарство. Уничтожали все. Знать бы, кто это сделал. Ну кто? Это Городской. Полкаски ну, Кличка. Они были в Балаклавах. Да, да, да. да. Но ими же руководили. Да. Милиция не принимала активных действий вообще. Никакое. Такое ощущение, что договорились. Какие подальше ваши идеи? Мы будем подавать в суд, будем суд судиться. Суд будем подавать обязательно, будем да, прокуратуру, судиться, да. Все на правовом поле, а что мы можем сделать? Только да, в правовом поле возместили. будем судиться, подавать суд на благоустройство. Ну, такое ощущение, что нужно просто с ними вступать в физическое единоборство, потому что mm -hmm. я не понимаю, куда власть вообще идет в страну. Просто страну. Тысячи, тысячи безработных людей они уничтожают. Понимаете. При такой постановке да. власти мы не видим, ее да. просто нет. Это просто сговор олигархов и конкретной власти, которая в районе. Это беспредел, такого я вообще не видел очень давно. Ну, в общем, вот такая ситуация. Как? Будем бороться, будем в правовом поле подавать суды. До выхода нет. Добрый. Сдаваться мы не собираемся, будем продолжать движение. Мы ничего не нарушаем, мы законопослушные граждане, платим налоги, все выполняем требования проверяющих органов. В общем, такая. Добрый Спасибо.